Сенсация! Единственная причина гриппа, кашля, ангины, найдена. Не болеть, не кашлять очень легко. Это зависит от нас самих. Надо запомнить простую вещь. Грипп не от вирионусов, а от сухого воздуха. Я сам узнал об этом только месяц назад. Больше об этом никто не знает. Зимой, после проветривания в квартире, воздух очень сухой. Именно от этого бывает грипп, а не от вирионусов. От сухого воздуха. Об этом никто не знает. Когда температура воздуха на улице минус 20, влажность воздуха в помещении 5%. А, например, в пустыне Сахара влажность 30-50%, то есть в России зимой в 10 раз более сухой воздух, чем в пустыне. Воздух холодный, в квартире он нагревается, расширяется во много раз, а воды в нем остается также мало. То есть зимой в комнате очень-очень сухой воздух. А наши легкие должны быть влажные. И нос, и горло. И от сухого воздуха они воспаляются. Вода – это жизнь, а сухость – смерть. Что же делать, чтобы не болеть? Зимой проветрил комнату, надо сразу увлажнить воздух. Если в квартире будет влажный воздух, никто не будет болеть никакими ангинами и гриппами. Как? Можно купить увлажнитель воздуха, это, наверное, дорого. Дешевый ручной кипятильник или открытый чайник пусть кипит, пар дает. Можно пульверизатор, распылитель на пластиковую бутылку, это копейки. Можно большую мокрую тряпку на батарею центрального отопления. На радиатор положить с утра, это вообще бесплатно. Когда люди помоются в ванной, если воду не сливать, пока не охладится, то она тогда будет увлажнять воздух и одновременно нагревать квартиру. Это тоже бесплатно. Почему горло и легкие должны быть всегда влажными? Потому что они должны быть эластичными. Они растягиваются, меняют форму, в глотке движение, она глотает, говорит, шея двигается, крутится. Альвеолы легких расширяются в несколько раз при дыхании. Например, все ели свиное и сало. На нем есть кожа. Она эластичная, но если ее высушить, она станет твердой, хрупкой, и если попытаться ее согнуть, она сломается. Свежий хлеб мягкий, его можно согнуть, но сухарь согнуть невозможно, он сломается. То же самое будет, если высушить поверхность легких. Она не сможет расширяться, она будет трескаться, рваться, кровоточить, отсюда воспаление. А не от вирионусов. Вот почему нельзя дышать сухим воздухом. Если наша кожа может быть покрыта кожным салом для защиты от высушивания, то поверхность легких нельзя покрыть салом или жиром. Потому что тогда легкие не смогут впитывать кислород из воздуха. Нос не сможет почувствовать запах, если его слизистая не будет контактировать с воздухом. Источник в описании.